чек. Смотрите, что у нас тут вкусненького уже подъедено. Мило, у нас очень вкусно. Пока отказывается есть, потому что говорит ей горячо. Кому-то холодно, да? Когда мы приехали, было 28, а сейчас 19 градусов. Это у нас на левой улице. Вы понимаете, Сибирский перевал. Горные лыжи, столовая, гостиница круглосуточно. Налетай, покупай. И вот конфетка. Вот она главная, конфетка моя. Для бабы с дедой. Мила завтракает. Вкуснота. Ой, это кто тут у нас? Кто тут у нас такой красивый, довольный? Кого в бассейн затащили? Посмотрите. Вот такая красота. Я говорю, пойдем, пойдем согреваться. Нет? Значит, надо на пульту. Птица! Вау! Корж! Это черный корж. Гребень! Гребень буду грызть. А его сырым же можно есть? Конечно. Конечно. Обалдеть. Это Чубака. Красотка. Плюшечка. Покажи. Покажи себя. Ты красавица. Тебе нравится? Девчата, как ваши дела? Так, это что у нас тут за красота такая? Интересно, наверное, она ледяная. О, она ледяная. Ну да, о чем я? Клёво. Это самый большой муравейник, который я когда-либо видела. Это жесть. Он, наверное, он выше меня ростом. Ну и выше деда. Ну, примерно как деда. Масштабы муравейника. Красиво. Смотри, они переходят ничего. Давайте, дамы. Так, идешь, идешь, а потом вау. Та-дам! Оп, давай. Вот это да! Все. Мне нравятся все. Голубой, красный, зеленый, синий, фиолетовый, желтый и розовый. Перевал Чикитаман. Чикитаман, Чикитаман. Милаша. Маленькая. Красивенькая. С вами Джонни Касу. Красиво. Затем мы идем. Я
купаются. Обалдеть. Давай, топай, топай. Мой дружочек. Это ветер. Пойдем, красота. Тут поговаривают, что очень весело на улице. Круто в грязюке этой. Круто в грязюке в этой. Такая девочка славная. Да, тоже какая грязюка. Ой, какие вы молодцы. И как вам классно, да, как мы я погружу. Раньше тут не были в грязюке. Так я помоюсь потом. Ты помоешься, и говорят, еще ты Милу отмоешь, да? Я ноги это, и руки. Мила? А вот... Ты так хохочешь, я аж дома слышу. Милка? Подикай ты. А? Ты красота. Тебе нравится? Да. Мила. Варежка, ты как вообще? Очень смешно. Ага, вот там начинается уже попкорн история. Я вижу. Что? Ну посмотри, вот, посмотри. Тут дождь капает, вы чувствуете? Да. Картошечка. Картошечка. Да. Вкусно. Смотри, как красиво. Сколько дней ты потратил, чтобы проснуться и все изменить? Не сосчитать. Был ли ты смел, когда надо быть смелым? Любил ли, когда надо любить? Умел ли мечтать? Осознавал ли ты то, что делал что-то не то? Где ты и кто? Пересекая океан, твоя свобода, ты сам откроешь сердце. Давай, делай сейчас, завтра может быть поздно. Твоя жизнь дается лишь раз, и значит, делай сейчас, поскольку завтра может быть невозможно. Да, зависаем с пацанами, короче. Жаль, прекрасно. Потому что она красавица. Thank you.
результате сведется к простому ответу: да или нет, тебе выбирать. Хочешь ли ты оставаться во тьме или выйти на солнечный свет? Время решать. Осознавал ли ты то, что делал что-то не то? Где ты и кто? Пересекая океан, твоя свобода, ты сам откроешь сердце ветрам. Давай, делай сейчас, завтра может быть поздно. Твоя жизнь дается лишь раз, и значит, делай сейчас, поскольку завтра может быть невозможно. Мы были там, там остался Лёва на пикнике, там Ангудай, а пришли мы вот сюда. На вершины гайды. Не совсем, конечно, вершины. Вон там холодно. Снег. Угу. И коровки. Угу. Не хочет. А, вот сейчас. Мне кажется, мы его потревожили, да? Ну как твою все так любят? Нет, не хочу разбил судя. Сегодня выдохнет огонь. Привосвет. Моана. От усталые Моаны. Ну классная. Чуваки, вы где? Мила, ты все в порядке? Варежка. Мяу. Варежка. Мяу. Стой. Какая красота. Особенно там. О, смотри. Что там? Какая красивая девочка. Мил, ну и что это? Трынк. Это Витя. А кто? Никто.
Лё. Нет. Нам открывается... И там бассейн. Бассейн? Да. Как у нас? О, пикничок. Я хочу посмотреть. Давай. Довольные пяточки. Да? Нравится? Я очень высоко прыгаю. А я выше тебя. Просто идеальная машина. Вау, обзор. И вообще, что это? Я себя не показываю. Вот она я, счастливая на Алтае. Представляете, что наша чувакочка это река. Представляете? Река чувака. Предпоследний день на Алтае. Угроза. Ладно, мы пошли. Делает. Да. А крошка с моралом. Ням-ням. Сова поет в лесу. Mm-hmm.
бабушки. У нее прям мурашки. Между средним и указатель уголек дымит обязатель. Я не знаю, что рассказать тебе. Не шаман, не предсказатель. Просто ты загнался, приятель. У тебя все замечательно, у тебя все. Чайки кружатся, волны катятся. Так всегда здесь, на закате. Просто видишь, у чудес нет ни улик, ни доказательств. И пока тебя мир не хватит, сесть на берегу, взять тетради. И у тебя все, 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 все. Просто делай, как получается, а вселенная разберется. Ибо всякая жизнь кончается, прежде чем заново начнется. Так что радуйся, что есть времени. Солнце светит, дитя смеется. И просто делай, как получается, а вселенная разберется. Между указательным и большим карандаш простой положи. Расскажи все, чем ты жив, все, чем ты жив. Расскажи, как взрослел, спешил стать большим. Как потом жалел, что спешил и что решил. Чайки кружатся, волны... Ну что ж, подходит наше путешествие по Алтаю к своему логическому завершению. И закупились чаями, надышались воздухом, наслушались разных звуков. Я вообще могу сказать просто хоть слово без аккомпанемента? Ой, тут какое-то дерево интересное. Что это за плоды такие? Сейчас поспрашаем местных. Давайте лучше попробуем. Покажите меня, пожалуйста. Уголек начнет обжигать. Сколько раз ты готов был сдаться, столько раз решал продолжать. Ой, наки-наки всякие. Мне нравятся вот твои вот эти. У меня все, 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 все. Я просто делай, как получается. Вселенная разберется, ибо всякая жизнь кончается, прежде чем заново начнется. Так что радуйся, что есть времени. Спасибо. Смеется, и просто делай, как получается, а вселенная разберется. Вау! Я хотела заснять видос, ты что говоришь? Не время стоять, время лететь. Не время стоять, но время лететь. Это было так грозно сказано. Все, прощай, Алтай, до новых встреч. Все, Мила, воздушный поцелуй. Просто делай, как получается, а вселенная разберется. Ибо всякая жизнь кончается, прежде чем заново начнется. Так что радуйся, что есть времени. Солнце светит, дитя смеется. И просто делай, как получается, а вселенная разберется. Просто делай, как получается, а вселенная разберется. Ибо всякая жизнь кончается, прежде чем заново начнется. Так что радуйся, что есть времени. Солнце светит, дитя смеется. И просто делай, как получается, а вселенная разберется.